пришли мы к вам в наш дружный класс. Мы встретились тогда с вами. Вы мамой стали для нас. Мы с вами учили трудиться, учиться и мир познавать. Мы в театрах фильмы ходили, или в театрах фильмы смотрели, и леса покорять ходили. Ночами с ума мы сходили, но ни на минуту вы не забывали про нас. В автобусе мы как рюшки сидели. А вы все ругались на нас. В школе на грядках работать учились. Ленились мы иногда. И дежурить, конечно, не хотели мы никогда. Дорогая Екатерина Владимировна, вы на нас не сердитесь, поклониться хотим вам. Такой же всегда оставайтесь, лишь труд неоценим. И сердце свое вам дарим. Пусть согреет оно вас теплом. Главное, забывайте на все, что вы не жадкими шагами, но нам не хочется его. Мы нынче покидаем школу с вами, а на душе, поверьте, нелегко. Мы остаемся также заводными, но мы уже не детвора, увы, и унесет нас череда событий и закружит порог суеты. Очень жаль, что нынче расстаемся мы с нашим классом, школой вместе с ним. Пусть мы с дороги нашей не собьемся, но нам, увы, шагать уже самим. Поэтому кланяемся многим, всем нашим школьным радостным годам, и мамам, папам, педагогам строгим, за то, что чудо детства подарили нам. Мама, посмотри, как я вырос. Я все реже с тобой бываю. СМС-ки еще пришли, а тебе иногда забываю. Папа, посмотри, как я выросла. За плечами уже вся школа, но к тебе, за советом и помощью, я, как в детстве, идти готова. Мама, посмотри, как я вырос. Я бываю резок и скучен. В душе я по-прежнему раним и очень обидчив. Папа, посмотри, как я выросла. Вечерами спешу на свидание, но по-прежнему только ты для меня единственный и самый главный. Мама, посмотри, как я вырос. Но к тебе все так же приятно. И все лучшим, что есть в моем сердце, лишь тебе, родная, обязан. Что ты плачешь, моя родная, запустила губу прямо. Улыбнись же. Ведь школа окончена. Ну, засмейся, милая мама. Да, мы выросли, стали выше, сильнее и даже мудрее, но все так же в любую минуту ваша помощь, родители, верят. Чувства ваши не меркнут от времени, нежность ваша с годами лишь множится. Сколько б зим не сменилось веснами, так же сердце за нас тревожится. Мы бывали порой невнимательны, непростительно равнодушны, независимость мы отстаиваем и никак не хотим быть послушными. Но поверьте, все это бравада, нет для нас никого вас дороже. Мы вас любим, мы очень вас любим, и без вас ни минуты не можем. Все улыбка всегда вам сопутствует, по слеза не туманит взором. Да, мы выросли, но по-прежнему верить во всем мы готовы. Вам спасибо, поклон вам низкий, за любовь, доброту и терпение. Мы вас любим, мы очень вас любим. Прочь гоните из сердца сомнений. Расставание час проходит внезапно. Последний звонок, поставлена точка. И слезу смотрю по краткую маму. Вырос сын и стала взрослая дочка. Thank you.
Евгению Каутер и ученице первого класса Валерии Горшковой.